чертов вояка! Ты хотел... Хотел остановить меня? Хотел обыскать меня? Сволочь! Парвати! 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 Каждый год такая процессия будет появляться в этих местах. Спокойно продав наше оружие, мы уйдем с улыбкой. А вы, идиоты, будете валяться мертвыми. И ты! Ты ничего не сможешь сделать. Потому что в этом месте то и дело рождаются предатели. Вот что я тебе скажу. А там, где есть предатель, подобный Таджавату, нам просто раздолье. А теперь смотри, как мы пойдем к себе с гордо поднятой головой. А ты, гаденыш, хотел нам помешать. Идем. Надо все собрать. Смотрите,
Индийский страж лежит на своей собственной земле. Не выношу этого зрелища. Триколора, реющего на ветру. Отвратительное зрелище, этот триколор. Земля здесь слишком грязная для обуви. Почистим обувь перед тем, как уйти. Сорвем флаг! Земля здесь слишком грязная для обуви. Почистим обувь перед тем, как уйти. Не надейтесь снова пересечь эту границу. Я научу вас уважать этот триколор. Только посмеете коснуться его, подонки! Не считайте наше молчание признаком слабости и безропотности. Это мы, ступив на вашу землю, смоем с себя грязь перед тем, как вернуться! Перед тем, как вернуться! Если вы храбрые, подходите! Тот, кто подойдет первым, вернется на свою землю трупом! Так что...
солдат. Не приближайся ко мне. Иначе я тебя убью. Послушай. Там ты найдешь много денег. Сможешь забрать все. Мне ничего. Ничего не нужно. Мы все оставим. Мы взяли из вашей деревни девушку. Пусть остается. Пожалуйста, отпусти меня. Пожалуйста. Послушай. Послушай. Умоляю, отпусти меня. Отпусти. Если мои односельчане узнают, что ты так вел себя со мной, они накажут тебя и всех, всех твоих людей. Земля тут содрогнется. Земля здесь слишком грязная для обуви. Почистим обувь перед тем, как уйти. Пропустите нас! Пропустите нас с женой через границу! Не надо! Это моя жена! Пропустите нас! Нет! Вы ничего не сможете сделать! Еще один шаг, и я выбью тебе мозги. Пропустите нас!
Повторяю! Пропустите меня! Иначе здесь будет одним трупом больше! Вы, кажется, считаете, что... Я хочу спасти эту девушку? Она мой щит. Щит, который позволит мне пересечь границу. Как знаешь...